Вот приехали мы на такой канал. Сегодня мы ловим на 2 фидера. Мечта наша была увидеть рыбинспекторов. Ну и они, конечно же, к нам приехали сегодня. Первый раз мы их увидели. Проверили у нас все документы. Документы у нас в порядке. Вот здесь маленький такой рабочий беспорядок, можно сказать. Наши кони, на которых мы ездим. Здесь вот такая вот местность. Вот такая вот погода. Солнышко, чуть-чуть ветер. Ну и дальше будем показывать. Место новое. Мы на нем первый раз. И дальше показывать.